so much. Hope you never step aside. Enjoy the ride. Get me right. So I want you know. So that's all we are. Пара-пара-пом-пом-пом. Всем привет, ребят, меня зовут Владимир, вы на канале Иновский. И я запустил одно такое голосование, как ты мог видеть. Я не знаю, видно ли с телефона, я почему-то в телефон не вижу, но вижу через комп, какой скин сегодня наденет Владимир, с шапкой или без, но я вижу 50 на 50. Ладно, посмотрим, что будет дальше, когда придут все остальные ребята в чат, господа мои любимые дорогие чатеры. Если минут через 10 сильный будет перевес в сторону шапки, то я, конечно же, ее надену. Вот. Ну а пока что без шапки. Привет, летсплей. Доброе утро, Вика. Видите, у кого-то утро, а у меня 6 часов вечера. И, собственно, у нас сегодня с тобой финальная, скорее всего, глава. Я не уверен, но вроде как, по слухам, как по слухам, сам разработчик Марк сказал, что вроде бы как по ветке отказа 5 глав, да? В сумме 8, 3 по ветке согласия, 5 по ветке отказа. И вот мы вступаем, собственно, в 5-ю главу, очевидно, на последняя. Грезы счастливых кошмаров, как ты мог догадаться. Вот, да. Я нахожусь в Польше, соответственно, часовой пояс польский. В Москве там сколько-то +2, в Украине то ли плюс, то ли минус час, тоже примерно то же самое время. У Дальнего Востока +9, ну короче капец, тут уж как уж там уж так уж. Вика, у тебя сколько? Ты мне скажи. У тебя утро? Ты на Дальнем Востоке, что ли? Где сейчас утро вообще? А где Вика вообще? А вот. Ну ладно, если Вика здесь, то скажет. Скримеры, не знаю. Вот что-то в альтернативной истории, в другой истории довольно мало. 9 часов вечера. Ну так это же и даже и не утро. Короче, в альтернативной истории мало мистики, много романтики. Поэтому, я не знаю, скримеры. Был один скример буквально в том или той или позатой главе предыдущей. И там был скример с волчком из оригинальной истории. Ну, как бы было приятно все равно посмотреть. Но мало скримеров. Здесь в основном романтика Антона и Полины и какая-то интригующая Катя. Вот так вот. Здесь такой акцент в сторону Любови Петровны. Вот этих вот всех. Открыв глаза, я почувствовал стук своего сердца. А можно мне, кстати, погромче стук сердца? О, тебе это нормально по звуку? А я могу себе погромче сделать. О. Сразу отвечу на вопросики, пока люди подходят. Я включил спонсорство, я включил супер чаты, супер стикеры, супер что-то там еще. Супер спасибо. Поэтому поддержать меня финансово ты можешь через все вот эти вот функции. Но я отключил монетизацию, чтобы тебя реклама это не бесила, потому что мне она сейчас никак не поможет абсолютно. Никак вы меня через рекламу не поддержите. А вот все остальное, пожалуйста. Там вам будут и стикеры, там будут рядом с аватаром, с вашим специальные логотипы разного уровня, что вы супер спонсор, и я буду супер благодарен. Никита, привет. Dying Light 1. Хорошая идея. Есть у меня уже и вторая, поэтому, в принципе, я готов. Короче, сердце мое начало звучаться, сердце мое началось-то громче, когда Никита пришел. Все это время я не пил таблетки. Доброе утро. 5 глава. Мы вспомнили про то, что мы до сих пор и все это время не пили таблетки. Или он имеет в виду только сегодняшний день? О, так она последняя. Я быстро, даже не переодевшись, выскочил вниз. Главное не рассказывать маме, а то мне крышка. Крышка тебе без таблеток. Я открыл одну баночку и проглотил пару таблеток. Баночки я не вижу. Если так и дальше пойдет, в гробу я видел ваш хваленый Диснейленд. Да уж. Довольно мало Алисы было на такое количество невыпитых таблеток.
Я поднялся обратно в свою комнату. Теперь буду ходить голодным. После таблеток как минимум часть есть нельзя, а вот перед таблеткой, наверное, стоило. Я с грустным видом переоделся. Пожалуй, схожу умоюсь и пойду в школу. А, это утро. Ну, тем более на голодный желудок вообще красавчик. Так, знаете ли, и до язвы недалеко. Закончив утренние процедуры и внимательно осмотрев свое лицо на наличие зубной пасты, неплохой скилл, я отправился в путь. Dying Light, а я уже купил Dying Light 2. Уже довольно давненько. Ну и скорее всего тоже по скидке. Я мониторю, обычно добавляю игры в список желаемого, потом по скидкам на распродажах беру. Сразу несколько. Мутант Блодс, не знаю. Блобс, Атак, не знаю. Может и знаю. Очень много игр с названиями Мутант, Блодс, Атак. Самые популярные слова для слэшер всевозможных инди и прочих разных игр. Подойдя к школе, я улыбнулся. И не могу дождаться. Взявшись за ручку входной двери, я услышал неразборчивый женский голос. Странно, что в кабинетах свет не горит. Не придав этому значения, я потянул дверь на себя. Однако тут же понял, что этот голос был крайне знакомым. О май! Заглянуть за угол, войти. Ну, конечно же, мы пойдем за угол. Естественно. Да? Про первый, да, у меня первый тоже есть. Мы пойдем за угол. Что нам делать в школе? Я решил зайти за угол. Медленно обходя сугробы, чтобы не издавать лишнего шума, я прислонился к стене. Мы же за угол не до год идем. О чем мы вчера с тобой разговаривали? Женский голос, ну, у меня такой. А, Катя. О том, что я должна подавать пример. Опа, это скорее всего мама ругает Катю. Ты обязана быть сильнее и лучше остальных. Иначе какой толк от тебя будет? Но, мам, я ведь просто хотела погулять сегодня после школы. И с кем ты гулять пособралась? Ну скажи мне, в этом поселке есть хоть один человек, который достоин рядом с тобой стоять? Ничего себе. Царица у нас тут. С хулиганами ты гулять собралась? Прости меня, Господь, за такие слова. С бездарями из класса. Нет, мам, я просто хотела походить по поселку одна, как всегда. Как всегда. О, мне кажется, я Ванга. Нет, Катерина, сегодня будешь заниматься лишь уроками. Я горбачусь здесь за двоих лишь ради твоего образования. Тебе пора бы уже привыкать к нагрузкам, иначе в будущем из института быстро вылетишь. Интересно, кем она там так сильно старается работать в этой глуши, в деревне? Но, мам, я всего лишь в 6 классе. Даже шестиклассница осознает, что она всего в 6 классе. Тебе второй раз объяснить. Время мультиков закончилось, Катя. Хватит быть ребенком. Ты уже старуха. Я? Да, мам. Посмотри на меня. Мне 20, но я уже стара. Посмотри на меня, я говорю. Вытри слезки. Их никто не должен заметить. Поняла меня? Хай, Джамин. Что за игра? Тини Банни, Other Story. Мы уже неделю в него играем. Да, поняла. Умница, топай в школу. Пора уходить, быстро. Так, ну мы должны были это с тобой узнать. Я должен был тебе это показать. На днях, недавно, буквально абсолютно неожиданно, я прочитал целую мангу, представляешь? Первую в жизни свою мангу. И это была манга по зайчику. Быстрым темпом я поднялся на свой этаж. Так, пора выключать голос мамы. Я не могу поверить в то, что Лилия Павловна заставляет Катю... это Лилия Павловна! Ну точно Лилия Павловна, я тебе говорю. Нет, это шутка. Вика, это шутка, ей не 20. Лилия Павловна, ее сейчас покажут, она уже такая тетя в годах. Слушай, а содержание игры... Джамин, ну тут содержание игры is very bad. Is very big. Я не знаю, блин, на английский тяжело переключаться. Много информации, чтобы рассказать в одном предложении. Я не могу так. Лилия Павловна, это учительница, которая у нас преподает. Кстати, странно, что у нас в 6 классе все преподает одна учительница. По-моему, это заканчивалось обычно в 3 или в 4 у кого-то. Нет, Лилии Павловне больше 20 точно. Это была шутка от Владимира. Быть такой, какая она сейчас,
Я просто не могу понять, откуда у нее столько гонора. Откуда у Лилии Павловны столько гонора? Она просто класснуха, я так понимаю, начальной школы. Чё? Однако Катя могла бы и сопротивляться этому. Ну да, она же шестиклассница. Она же вся из себя такая сильная. Ну, она сильная, потому что ее затачивают очень сильно на это. Тем более насильственно. Пусть и решает свои проблемы подобающе. Я не заметил, как сжал кулаки и сморщил брови. Ладно, не буду портить себе день мыслями о человеке, который наверняка хочет моей пропажи. Вот я бы на самом деле бы вот... О, Владимир, привет, кстати. Я бы на месте Антона очень бы как раз-таки с этой темой бы поговорил бы. Мне кажется, мы могли бы сблизиться на этой почве. Жаль, но надеюсь, хотя бы Полина уже пришла в школу, не терпится показать ей свой рисунок. Кстати, рисунок. Подойдя к двери в класс, я услышал отчетливый звук туфлей. Или туфлей? Туфли, чей туфля? А, туфлей. Обернувшись, я увидел Катю. Она неловко позвала меня касанием по рюкзаку. О! О! Антош! Антон, я хочу... Я посмотрел ей в лицо. О, Жезус! Заплаканные красные глаза Кати заставили мое сердце ёкнуть. Русский язык легкий, Джимин. Ну, this is very good. I'm very happy for you. Супер. Я хотела бы и извиниться за то, что произошло в субботу. Походу, ей мама сильно побила. Капец, блин, мама классный руководитель. Учитель начальной школы бьет своего ребенка. Чё за ерунда вообще? Так. Короче, мы украшали класс в субботу, в предыдущей серии. И Катя разрыдалась и убежала. Но нам не рассказали куда. Видимо, домой. И, видимо, пришла заплаканная. И мама из-за этого ей, короче, вот это вот все. Осуждаю сильно-сильно. Двумя ногами. Я не знаю, что на меня нашло. От такой неожиданности я стал удивленно моргать. Ну, окей. Катя только что извинилась передо мной. Я не злопамятный. Все нормально. Холодно ответил я. После того, как Катя ежедневно портила нам жизнь, прощать ее не очень-то и хочется. Да блин, чувак, у тебя вообще душа есть? Кек, привет. Я рада. Я кивнул и затем услышал голос, доносящий из класса. Мне кажется, блин, вот прям на этой почве можно было бы сказать: Кать, да че ты, блин, да нормально же, давай общаться нормально. Че ты прям, ну в самом деле, все нормально будет у тебя. Давай, Лилю Павловну сейчас где-нибудь это самое. Сейчас я друзей своих приглашу. Бяша все сделает. Он ждал этого так долго. Рома, мне... так. Полина говорит, что... А Полина-то где? Рома, мне не интересно, сколько можно говорить? А где... И тебя с Пасхой, Кек, и тебя с Пасхой. Рома и Полина что-то обсуждают. Катя, мне нужно идти. И я что? И я что? Внезапно Катя схватила меня за руку. Опа. Так, начинаются сцены просто психологического давления. Антоша, постой! Она поменялась в лице. Ее мокрые глаза открылись еще шире. Блин, это жестко. Это жестко, это неправильно. Они буквально показывали всю ту боль и печаль, которую Катя хранит в себе. Это самая тяжелая серия, я чувствую. Не уходи, пожалуйста. Я тут. Катя сжала мою руку сильнее. Я никогда не замечал, насколько она красива, когда не сердится. Блин, камон. Я понимаю, конечно, что вы там шестиклассники, но, может быть, сострадание какое-то где-то же это самое, того всего, ну, блин, ё-моё. Ты можешь выслушать меня, Антоша? Я не хочу, чтобы ты уходил от меня сейчас. Громкий дрожащий голос Кати привлек внимание других учеников. Они перешептывались с удивлением, уставившись на нас. Кать, может... Нет, мне все равно на этих идиотов. Пусть они думают, что хотят. Мне просто нужно поговорить с тобой. Глядя на Катю, до меня снова донесся голос Полины. Пятифанов, да отцепись ты уже от меня. Так. Волнение в груди стало подниматься в горле, и я обязан был выслушать Катю. Ну я обязан, конечно же обязан, ну.
насколько кажется. Слушай, вот тут вот, ты знаешь, нам в течение 4 полных глав показывали, что Полина вообще, ну, нормальная, ничего в ней нет плохого. О деде она заботится, на скрипке играет, делами занята, такая, ну, тут как будто бы у всех тяжелая ситуация. Как будто бы действительно 96-й год. Как будто, блин! А нет, в 96-м я еще не был шестиклассником. Ну ладно, допустим. Ну, короче, здесь у всех все плохо, но... Ну, не обязательно же, если ты выслушиваешь девочку, это не значит, что ты, блин, жениться на ней готов в 6 классе. По-человечески-то можно себя вести. Хорошо, слушаю тебя. Я не хочу тебе зла, Антоша. Просто это все... Слезы не давали ей закончить фразу. Да отойдите вы с ней куда-нибудь, я не знаю, в раздевалку женскую, там поговорить. Чего вы как эти? Ты всегда видел во мне своего врага, я знаю, но в этом я сама виновата. С первого дня я пыталась всячески испортить тебе жизнь, но я не хотела этого, поверь мне. Меня просто всегда учили. Ну, для шестиклассника это, конечно, слишком... я думаю, невозможно. Шестиклассник не может говорить такие слова. Он не может понимать, что его учили плохому. Он еще долго будет верить, что все, чего ему учили, это хорошо. Я должна быть такой, Антоша. Вот, поэтому, ну, как бы окей. Отчаянно выкрикнула она. Отблеск света школьных ламп в ее слезах мерцал, заставляя мое сердце сжиматься еще сильнее. Все время меня учили быть идеальной. Я всегда должна быть сильной в глазах своей любимой матери. Любимой в кавычках. Все меня ненавидят, Антон. Ты думаешь, я не слышу, как вы все обо мне говорите? Стерва. Сука. Бессердечная тварь. Я не такая, Антоша, не такая. Я все чувствую. Я не бессердечная. Ну, блин. Да, поганая ситуация. Я всегда хотела иметь друзей. Я просто мечтаю об этом каждый день. Видишь, тут вот я не считаю, что здесь любовный треугольник. Я считаю, что просто с Катей нужно подружиться. И все. Мне даже не с кем поговорить. Тем более, если она такая осознанная в 6 классе. Я просто хочу быть выслушанной. Хочу быть как все. Ее крики привлекали все больше и больше учеников. А Антон, отведи ее куда-нибудь за угол. Тут сейчас начнется капец что. Многие подходили ближе и, тыкая в нее пальцем, усмехались. Тем более, у вас какой-то не класс, а зверинец. А некоторые шептали и мое имя. Я знаю, что ты ненавидишь меня, Антон. Но, пожалуйста, прости меня за все, что я сделала тебе. Ты был моим единственным шансом завести друга. Единственным. И я его упустила. Даже если ты меня не простишь, просто выслушай. Я настолько долго копила в себе все это. Каждый день я прихожу домой и не понимаю, зачем мне жить дальше. Вот это вот, кстати, по краю ходите, господа. Вот это вот очень такое. Я еще в предыдущей серии говорил, если человек убегает от вас заплаканный, не надо. Вот это вот очень опасно оставлять его одного. И просто не надо. Не делай так, пожалуйста. Я никому не нужна, никому. Это жестко. Катя разревелась еще сильнее. И чем больше слез скатывалось с ее изумрудных глаз, тем больше детей смеялось над ней. Сейчас Лилия Павловна подымется, а я стою столбом с ужасом, глядя на все это. Я ничего не могу сделать. Все это время я играла роль каменной статуи, но внутри меня бушует пламя, сжигающее мою душу. Ну, это уже, конечно, очень пошло лирично. Если сейчас будет вариант уйти куда-то с Катей, надо идти куда-то с Катей. Я всего лишь жалкая девочка. Ну как жалко? Ну, девочка, которой все желают смерти. Все они хотят, чтобы я исчезла. А чего я хочу? Может, это и есть выход, Антоша? Слова о смерти не на шутку напугали меня. На спине выступили холодный пот, а ноги затряслись. Мне очень страшно. Будто бы две личности воюют внутри меня, оставляя за собой лишь одиночество и пустоту. Я не могу прервать это, я слабая. Это жестко. Это жестко. Так нельзя. Школьники, окружившие нас, смеялись все громче. Да заткнись ты уже, блин. Башка гудит от твоего рева. Один из старшеклассников вдруг грубо высказался в сторону Кати. Ну, старшеклассники-то, ну вы-то куда лезете? Однако я не чувствовал какого-либо презрения к нему. Мне было все равно. Эй, ты!
белобрысый, отведи эту истеричку куда-нибудь. А она будто бы ничего не слышала, продолжала изливать мне душу. Ну это жестко. Лишь одному человеку я смогла довериться. И она меня предала. О ком идет речь? Ну, о Полине, конечно. Очень тихо и испуганно спросил я. Я доверила ей самый потаенный секрет. Сейчас уже не имеет значения, да? Я и так главный позор школы, так что слушай. Когда папа был еще жив, я часто смотрела с ним мультики. Мы вместе играли в куклы и разыгрывали спектакли. Я всегда мечтала стать принцессой, такой как Золушка. Ученики смеялись. Натрась принцессой будешь. Ага. Да, очень смешно, действительно. Чё вообще за твари? Ненавижу их. От этих слов Катя окончательно впала в отчаяние. Полина рассказала об этом всему классу, Антоша. Не веря услышанному, я уже хотел возразить, но понял, что лгать в ее состоянии просто невозможно. Как Полина могла так поступить со своей подругой? Ну, в 6 классе, знаете, всякое бывает вообще. Это нужно обсудить с ней. Я так скучаю по папе. Он, если что, погиб. Он был единственным, кто любил меня. Завались, палк перегибаешь. Что там, это вот все. Это что, Катька наша стоит, что ли? Из-за мелких отрывков собрать картину я уже... из мелких картин я уже наконец собрал картину, и... У Кати очень сложная судьба. Смерть отца отпечаталась на ее детской психике, а затем и мать подключилась, гнобя за каждый проступок. Прослушанный разговор уже тогда давал мне понять об этом. Однако, мне абсолютно плевать на ее проблемы. Почему я должен сочувствовать ей, когда я сам ежедневно испытываю то же самое? Вот представляешь, тебе может быть плохо, но всегда держи в голове, что всегда может быть хуже. И кому-то хуже. Я встряхнул головой, пытаясь прогнать черные мысли, ну, плохие мысли. Я не прошу от тебя дружбы, Антон. Я хочу, я лишь хочу побыть рядом с тобой в такие моменты и выслушать. Ты единственный, кто не будет смеяться надо мной. В этот момент в классе раздался голос. Полинка, ну чё там? Ну чё ты так агрессивно сразу? Может, пойдем погуляем куда-нибудь после школы? Услышав речь Ромки, я занервничал. А до этого, конечно, ты был спокоен, да? Угу. Да, она не то чтобы ее не любит, она считает, что она так проявляет любовь, я так понимаю. Скорее всего, там тоже отпечаталась смерть мужа, наверное, просто иногда взрослые сходят с ума. И люди вообще в целом. Я должен войти туда, срочно. Ну, подожди, ну Ромка же не похитит ее из класса, правильно? Она ему сейчас откажет и все, и он пойдет там дальше, я не знаю. А тут как бы человек в критической ситуации, извините. Ну, я не могу держать, Катя держит руку. Катя, я сейчас вернусь, мне просто нужно... Нет, не оставляй меня сейчас одну. Пожалуйста, Антон, прошу тебя, побудь еще немного. Слушай, ну это не манипуляции, ей мать всекла, она в синяках пришла, тут как бы извините. Я пытался вырвать руку из хватки Кати, но она только сжала еще сильнее. В конце концов, 2 руками держит. У нас киношка же открылась. Слышала? Там пусть и простенько, но зато уютно. Голос Ромки вбил в мозг, не давая нормально соображать. Я и правда сейчас вернусь, мне просто нужно... Не уходи от меня сейчас, Антоша. Сколько будет длиться эта сцена? Я вновь пытался вырваться. Это начинает меня бесить. Я же сказал, что сейчас вернусь, сейчас приду. Катя проигнорировала мои слова, сжала руку как только могла и потянула к себе. Не бросай. Опа, шрифт сменился. Я напряг все свои мышцы. Как же меня все это злит. Да дай мне пройти. Антон, я... Да что, нам выбор дадут, нет? Отстань от меня. В грубой форме, естественно. Почему мне не дали выбор? Кать, постой! Ага, постой. Катя резко отпустила меня и убежала на 1-й этаж. За ней ринулись другие ребята, показывая мне большой палец вверх. Эй, куда на улицу выбежала? С холодухи же и помрешь. Кто будет стоять, сгонять за ней, кто-нибудь замерзнет же. Еще чего, она мне руку откусит. Да, это жестко. Как замерзнет, так прибежит. Ладно, пойдем уже, достало мне тут стоять.
Огромная толпа разошлась по кабинетам, оставив меня одного. Я уставился в пол, понимая, что натворил. Зачем я это сказал? Зачем? Я думаю, самое время идти к Лилии Павловне. А чё, нет, все, вот так вот, все кончится вот так? Зайдя домой, я кинул куртку и шапку в сторону. А как-то там, мы же зачем-то это сказали, мы должны были к Полине пойти, не? Кое-как перебирая ногами, я поднялся в свою комнату. Ой, это как-то очень так, очень... Очень грубо и отрывочно. Ух ты, вау. Новый переход, такого я еще не видел. Вечер вечереет. Пусть дело на сегодня сделано. Груз с души спадать не хотел. Катя, она больше не приходила в школу. У нас отменили половину уроков из-за этого случая. Однако Лилия Павловна не спешила искать свою дочь. Она извинилась перед всеми нами, а затем молча ушла из школы. В этом я виноват. Блин, в этом много кто виноват. Я очень надеюсь, что она не заболела, и завтра я ее увижу. Я обязан извиниться перед ней. Я сделаю что угодно, чтобы она простила меня. Ну, добре. Даже если придется кататься в грязи, я заслужил. Блин, это жестко. На моих глазах наворачивались слезы. Лишь сейчас я полностью осознал, каким придурком я был. Она хотела лишь поговорить, Антон, в том-то и прикол. Лишь поговорить. Рома бы не съел там никого. Я со всей силы ударил себя по щеке. Нарастающая боль отрезвила меня, заставила думать рационально. Нет, слезами здесь не поможешь. Пусть я опозорюсь на всю школу, но я добьюсь ее прощения. Я еще обязан поговорить с Полиной насчет ее поступка. Как бы сильно она мне нравилась, как сильно она мне нравилась, я все равно должен обсудить это с ней. Если мы оба заварили эту кашу, то нам ее и расхлебывать. Встав с кровати, я пошел в комнату Оли. Кстати, давно не было Оли. Привет, Оль. О. Антоша, привет! Оля радостно подбежала ко мне, а затем обняла. Я сегодня Золушку посмотрела. Я хочу как она. Я хочу быть такой же красивой и найти своего принца. Тоже хочу. А еще... Что? Катя, я не хочу умирать, Антон. Я не хочу. Кто там про скримера спрашивал? Мне страшно. Что? Ебой. Это было весьма крипи. Антоша, ты чего? Как тебе сказать? Я упал на кровать Оли, закрыв лицо руками. Я не хотел. Повторяя одни и те же слова, я заливался в ледяном поту, стекающими каплями по моей спине. О май гад. Братик, ты меня пугаешь. Мысли в моей голове превратились в настоящую мясорубку. Крики, голоса. В глазах рябит. Таблетки, видимо, нам не помогают. Да я знаю, летсплеер, что ты спрашивал. Я и сам спрашивал. Я ж не знал, будут, нет? Антоша! Извини, прости меня, Оль. Мне нужно в лес, видимо. Мне нужно поспать. Кайф. Я быстро покинул комнату сестры. Как насчет позвонить товарищу лейтенанту или майору, кто он там? Черные мысли, опять черные, злые мысли или дурные мысли, словно вороны кружат в моем сознании. Что за черные мысли? Будто две личности воюют внутри меня, оставляя за собой лишь пустынный пепел расколотой души. Мне надо прилечь и отдохнуть. Эх, Антон, первая глава тебя ничему не научила, когда ты валялся в снегу и планировал уже в нем, собственно, и оставаться. Мое сердце вырывалось из груди, заставило разум проснуться от долгого сна. Или недолгого. Сколько я спал? Я же прилег ненадолго. Я потер глаза. Несмотря на то, что сон длился больше 10 часов, что? Я все еще чувствовал тяжесть внутри себя. Надо вставать. Сегодняшний день я не могу пропустить. И чем раньше я приду в школу, тем лучше. Это будет для меня. Я, честно говоря, с предыдущей главы, когда она убежала заплаканная, уже тогда не понял, в чем прикол. Че, от вас убежал человек заплаканный, и вы такие, ну ладно, пойдем тусоваться дальше. Потанцуем там, пообщаемся, все хорошо. Серая пленка покрывала мое зрение, заглушая все эмоции.
Желания поесть тоже нет. Нужно быстрее идти. Что нам демонстрирует данная картина, данная ситуация? Будьте внимательны к своему окружению, будьте внимательны к своим одноклассникам. Если что-то происходит, что кажется вам нелогичным, значит, у этого все равно есть какое-то основание. Иногда слезы — это просто слезы, а иногда слезы — это просто убегание в лес. Я вышел на улицу. Зима, как всегда, встретила меня своей черно-белой унылой картиной, чья атмосфера одиночества и смерти слепо витала в воздухе. Тяжесть внутри меня напоминала оковы, которые с каждым шагом впивались в рыхлый снег, мешая движению. Деревья зловеще смотрели на меня, осуждали. Осуждали за мой вчерашний поступок. А я старался не смотреть на них. О, такой сценки я тоже не видел. Будучи ослепленный своими личными целями, я совершенно забыл о других. Давай возьмем-ка это на превью. Вероятно, в этом больше смысла, чем тебе кажется. Филчик, ну привет, ну здорово. Вот тебе вот такой вот. Бам-бам-бам. Тыщ. Бум. Бац. Хоп. Все. Ребята, которым нужна была моя помощь. Оля, которую я пытался побыстрее прогнать. И Катя. Катя, которую я предал. Это жестко. Это, конечно, жестко. Так нельзя. Так не надо так. Это очень плохо. Поддерживало меня лишь то, что я могу сегодня извиниться перед ней. Извиниться... Вот тут такое, знаешь, дело, Антон. Я надеюсь, рефлексия настигнет тебя. И не только я. Немного отряхнув ботинки от снега, я направился по дороге. Я все равно в этой ситуации не осуждаю Полину, потому что здесь можно сделать поправку на возраст. Потому что в 6 классе рассказать какой-то секрет может быть случайно, может быть как-то там. То есть недооценить значимость доверенных тебе слов и информации в 6 классе — это не такой уж и сильный проступок. Я не думаю, что она планировала там какой-то коварный план, там по какому-то там, не знаю чему, какой цели великой. Но вот конкретно данная ситуация и вот это вот все, это, конечно, это не то же самое, что в 6 классе рассказать кому-то чей-то секрет. Ну, хотя это, соответственно, детская травма. Все-таки, независимо от возраста, проблемы у всех одинаково большие. Ночная мгла никак не хотела отступать. Если честно, я очень скучаю по летним солнечным дням. Задумавшись о прошлом, я вдруг услышал за спиной хруст снега. Повернувшись, я увидел свою знакомую Алису. Так просто. Привет, Алиса. О, тоже прикольный. Ну-ка. Опа. Филчик, я не знаю, где кто там где был. Я уже вчера был тут. А вообще до этого болел, написал везде об этом. Ты что, не читал, что ли? Пытаясь выдавить из себя радость, я помахал рукой. Не той ты коготь отдал, Антоша. Не той. Метаясь в растерянности, я позвал Алису. «Алиса, ты куда? Постой!» Она проигнорировала меня и просто ушла по проселочной дороге. Слушай, ну в этой истории Алиса, она скорее какой-то предвестник. То есть в оригинале она... Ну, как будто бы его действительно альтер-эго там, или какой-то там его галлюцинация, которая что-то заигрывает там. А здесь она прям такая, типа, Антон, будь осторожен, и исчезает в темноте. Ну, такое, как будто бы темный предвестник. Ну и пожалуйста. А Антон тупит. Такого не было раньше, сильного прям. Крикнул я на всю улицу, нахмурив брови. Уф, не до тебя сейчас. Я развернулся и пошел дальше. Ну, как сказать, Антон? Как сказать? Ага. Мое сердце начало болеть еще сильнее. В прямом смысле этого слова. Откинув страхи, я решительно зашел в школу. По пути на второй этаж я заметила, что вся школа молчала. Лишь редкие выкрики из кабинетов начальных классов перебивали тишину. Толпа детей, стоящих возле расписания, буйные хулиганы, которые заперли очередного мальчика в туалете, все куда-то пропали. Но не это меня тревожило. Дрожащий выдох на мгновение меня успокоил. Я поднялся на свой этаж.
А что-то они так быстро украшения сняли. Мы только в субботу их навешивали, а уже в понедельник их нет. Так странно. И снова никого. Волнение настолько сильно давило на меня, что я согнулся. Сердце стучит слишком сильно. Что со мной происходит? Никогда еще не чувствовал себя таким зажатым и скованным. Ты сможешь, Антон. Потянувшись к двери класса, я почувствовал вибрацию. Опачки, здравствуйте. Полина? В испуге я отпрыгнул. Антон! Там! Полина была вся в слезах. Что случилось? Ну, дайте я угадаю. Полина быстро убежала в сторону женской уборной. Опа, це. Следом за Полиной вышли Рома и Бяша. Они молча посмотрели на меня напуганным взглядом, а затем ушли. Вся эта картина заставила мое волнение перевоплотиться в страх. О май гад. Катя что-то сказала Полине? Что-то настолько серьезное, что даже Рома с Бяшей вышли? Я должен зайти. В любом случае. Плакатик, да? О, е. Катя! Ну, а чего ты ждал? А чего ты, как говорится, а чего ты ждал, чего ты хотел? Блин, ну эту главу мы тоже могли пройти на самом деле вчера. Ну, блин, ну это, конечно, крутой поворот. Не знаю, наверное, есть у этого всего шарм. Вот мы когда закончили прохождение оригинала, я как-то не высказался, почему-то мне показалось, что все понятно. Здесь, конечно, другой вайб. Вроде бы та же история, вроде бы, ну как та же, ну типа те же персонажи, тот же контекст, но, конечно, я не считаю, что здесь есть любовный треугольник. Вообще не считаю. Мне кажется, здесь есть просто группа детей, и у них у всех есть проблемы. И с одним случается то, с другим то. Здесь нет любовного треугольника. Я думаю, что с Ромой мы тоже не конкурируем на самом деле, потому что мы выстраиваем отношения, и здесь все абсолютно друг от друга независимо. И мне кажется... Ну, было бы притянуто, допустим, если бы там возник какой-то конфликт, если бы, допустим, мы бы пригласили Полину в кино и шли бы гуляли бы, и Рома бы нас увидел, и возник бы конфликт. Роме никто ничего не обязан, поэтому здесь нет ничего такого. А с Катей, конечно, надо было поговорить. Ну, я считаю, что эта история, она даже действительно поучительная. Если возникнет такой какой-то пример в твоей жизни, будь осторожен, будь внимателен. Ну, люди не всегда такие, какими кажутся, и не всегда такие сильные, какими кажутся, и не всегда такие слабые, как кажутся. Поэтому каждую историю стоит рассмотреть повнимательнее, и с каждым стоит познакомиться, прежде чем судить или делать какие-то выводы. Ну а на сегодня все. Все ссылки на паблики, дискорды, стимы и ВК в описании под стримом. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии всевозможные. Все смотрю, все читаю, практически на все отвечаю. Если есть смысл, то отвечаю. И до встречи на следующем стриме. Пока.